первая жена Мономаха, англосаксонская принцесса Гита Уэссекская, родила ему самого Мстислава Гаральда, а также Изяслава, Святослава, Ярополка и Вячеслава Владимировичей, из которых к 1132 году уцелело всего двое – Ярополк и Вячеслав. Оба они были уже не молоды. Когда Гита Уэссекская умерла, Мономах женился на юной половчанке. И вот эта юная татарская красавица подарила ему еще двоих сыновей, Юрия и Андрея Владимировичей, отношения между братьями были так себе. Разный возраст, разная матери, разная ментальность. В общем, англосаксы или старшие Мономаховичи были не в восторге от перспективы делить престол с татарчатами. Да что там делить, отдать престол, принимая в учет, что старшие Мономаховичи, за исключением самого Мстислава Великого, вообще не имели наследников.